А вы когда-нибудь задумывались, как в древние времена, когда большинство людей были безграмотными, люди трактовали божественные образы? И, конечно же, это была живопись, фрески, мозаики, а люди заходили, и они считывали символы и понимали, кто перед ними стоит, что он делает и какой у него статус. Апостола Петра можно было узнать по ключам в руке. Отличительной чертой апостола Павла меч в руках или на заднем плане. Святая Екатерина – колесо. А Себастьяна легко узнать по стрелам. А в крыльях, парусах, храме, а также в его куполе все святые и покровители располагались по иерархии. В эпоху Возрождения от этого понемногу начали отходить в более натуралистического исполнения в живописи. Финская школа Рафаэля. Пространство подчинено и уходит вглубь. Что-то я заговорилась. Это славянский бог переплут. Многие считали, что Переплут являлся покровителем моряков, морей, как бы переплыть, плутать, вывести из этих плут. Он показывал нелегкий путь, а путь, через который человек должен пройти, чтобы вырасти, чтобы большего достичь в жизни, через трудности к лучшему исходу. Также некоторые считали его сродни Дионису, богом плодородия, азарта, вина. И в этой картине я постаралась изобразить синтез этих двух понятий, как мореплавателей, которые приехали с добычей в такой небольшой шторм, уже возвращаются к берегам, родным землям, так и сторону Диониса показала через подношения, дичь, которую ему преподнесли. Ворон на этой картине появился не случайно. Вороны издревле являлись глазами Бога. Ворон преподносит перстень как символ власти своему хозяину. Передает весточку из земного мира.